как обычно, мы едем в лабониту за едем в лабониту за фруктиками, а потом в костка. Стивен, вы видели голову костка, да? If you want. If you want. I don't want. Okay, then we won't go. <laughs> Стивен совсем соглашается. Uh -huh. Может, вы его он светит, Да. What do you want, sweetie? Six dollars. это самое. Costco, we go to Costco. Ну, просто надо масло сливочное. Я даже не заметила, как оно закончилось. И вот эти бумажные эти, э, салфетки, ну, салфетки, салфетки э, Кухонные полотенца бумажные вот эти. Я не заметила, как оно совсем заканчивалось. Как бы за ним такая неустрая необходимость. И не знаем, ехать или не на почту это на рассылку, что там сейчас, короче, типа акции, что-то, что типа свежий завоз, свежий завоз персики и нектарины. Но должна сказать, я тут ни разу не бачила хороших ни персиков, ни нектаринов. Нема таких, как у нас персики. Я не знаю, откуда нас возили, чи с Крыма, чи с Іспанії, Портуалії, такі, що і там от, тече, от, прям по лохтям сок потік. Тут таких я не бачила. Ну зараз подивимось. Як, як вони будуть тверді, нектарини, то я ну, все одно щось буде. В лабаніті завжди щось є. Там завжди можна купити якісь класні фрукти. О мой слава, надо. Я знаю. А, Ой, мамочка, что? ты, ты удивлен, что картопля 2 доллара стоит. Пельмени. Дневника уже 4 пакетика 5 долларов. 4 коробочки 5 долларов. Взяла с собой в кабину. Буду есть, я Стивен возмущается, что впихнули в, этот окно. Реклама какого-то. Пицца. And wings. And wings. <laughs> Взяла фарша хорошего. Вот тут в Лабаните, девочки, хороший фарш. Свиной, говяжий. Он так через мясорубку хорошо прокрученный. Не так, как в костка мелкие кусочки. А через мясорубку по-натуральному, как мы делаем. Вот. В планах мне поехать в, европейские магазины купить украинской муки и налепить нормальных пельменей с нормальным мясом, с нормальной мукой. Было вот те, что я делала на камеру, помните? И когда варишь, они, они серые. Сири, серые, серые. Даже не сири, а какие-то земляного, коричневого, земляного цвета. Такая американская, гамняная. Это при том, что я использовала хорошую американскую муку. Ну, по цене, по рейтингам, ходовая мука хорошая. Ой. Хочу купить украинскую, и у замяска хорошая. и сделать нормальных пельменей. Вкусных. То, что там они большие по размеру, почему нахрен? Это подвиг, я это, пельмени делала. Пельмень в рот влазает один, все нормально. Он впыхается в рот. Съедобный, вин. был для рота. Все достаточно. Что такое? Dumplings. О. Oh, okay. Was good. When my woman told me that my dumplings so big, I told my woman fuck you. Fuck you, women was good. Для Стивена good, для меня тоже good. They так, were что, delicious. And delicious. Да, ну, они вкусные, но я знаю, что они должны быть еще вкуснее, понимаете? Я знаю, как же быть пельмень беленький, мяско внутри сочное. Опять буду лепить пельмени и дякую з вами Співати вам я люблю не знаю спокою там так багато спрашивали за двома зайцями фільм. може хтось не його, як то хтось не бачив може чи що. я просто думала це так понятно знає, які молоді, молоді дівчата дивляться не бачили Старий фільм. зняти на на студії Довженка у 1961 году. Ізначально знятий на українській мові. Малобюджетний, типу, в нього мало вложили. ніхто не буде його дивитися, подумали. А він став дуже популярний. його перевели на російський і... і пустили по всім от республікам Совєтського Союзу. Фільм став такий з крилатими фразами оттуда. Я череблю Дюке. в Малиновке. Там ця у Парета. Сейчас есть возможность прокрутить, когда вы тут успевают. Завывают. Хотела показать вам, смотрите, вот это вот стоят плакаты. Это предвыборная... Это предвыборная компания в Америке. Вот так выглядит. Вот таким вот образом. Не так как у нас в Украине бигборды. Не успела, трошки там было трошки больше. Ну, так как у нас в Украине бигборды в двухэтажный дом. Выбор, откуда тебе деньги на эти плакаты? Выберите меня. А тут вот так выглядят, такие какие-то, повтыкают в землю какие-то плакатики. Это какие-то типа, ну, типа депутат будет, Палатируется. Местные понимают. Это а даже если и, и, выборы этого там более крупные. Я не понимаю еще, пока мы туда их политику не вижала. Все равно вот такие вот маленькие бигбордики стоят. А. свадьба у тебя песня. Я их пропускаю. Как завыют. Кто спешит с легким паром вот это любит. Боже, я ненавижу этот фильм. Это с легким паром, вот он новогодний. Фу, никогда его не любила. Занудный, страшный. зайцами Ну не с оба же нравится Но я сейчас не помню. Со Стивеном нам все гушурика пересмотрели. Я знакомила его с этими с нашими произведениями. все что не выяснилось, что он этот, трус, балбес и, и бывалый и человек. Что это с, с американских фильмов взлызано. Стив только работает нашим фильмом. По-моему, 21 год. Еще черно-белый. Я уже рассказывала. Ну все, в общем, едем, сейчас заедем в Альбертсон. Стив сказал, что купить еще надо. И все, иду дома там суббота прошла